В эфире еженедельная информационно-аналитическая программа «События недели». Я ее ведущая Елена Лолова. Здравствуйте. Непростой остается ситуация в энергетической отрасли Абхазии. Самые большие проблемы связаны с износом энергохозяйства. Почти все подстанции в республике нуждаются в капитальном ремонте. В то же время стоимость нового оборудования высока. Средств на его приобретение у госкомпании «Черноморэнерго» нет, а задолженность населения перед предприятием энергетики остается высокой. Этим летом перебои с электроснабжением особенно остро ощутили жители Гагарского района, где в разы увеличился рост потребления электроэнергии. О том, что делается для исправления ситуации, об информационной открытости и прозрачности крупного госпредприятия расскажет гость в студии. А пока давайте вспомним о наиболее заметных событиях уходящей недели. 25 августа совершено разбойное нападение на Гагарское отделение Сбербанка Абхазии. По предварительным данным, преступники похитили более 14 миллионов рублей, 10 тысяч евро и почти 5 тысяч долларов США. Оперативно-следственной группой было установлено, что в нападении принимали участие 4 человека в масках, вооруженные автоматическим оружием неустановленного образца, после чего скрылись на автомобиле «Мерседес» темно-зеленого цвета. Оперативная разыскная группа РУВД позднее обнаружила в селе Сахара брошенный сожженный автомобиль грабителей. Расследование ведет следственный отдел Гагарского РУВД. Во вторник премьер-министр Абхазии Артур Миквабия провел пресс-конференцию, на которой подвел итоги работы правительства за 7 месяцев этого года. Абхазия практически превратилась в иждивенцев. «Мы разучились даже кормить себя», — сказал он. «Непростая экономическая ситуация имеет как внешние, так и внутренние факторы», — пояснил премьер-министр. В первом случае это связано с падением курса рубля и мировым финансовым кризисом. Во втором, в том числе из-за плохой собираемости налогов, неэффективной политики инвестирования, российской помощи и крайне неэффективной системы государственных предприятий. Но даже при таких условиях удалось за 7 месяцев увеличить налоговые поступления в бюджет до 1 миллиарда рублей. Положительная динамика наметилась и во внешнеторговых операциях. У Абхазии и Южной Осетии большие перспективы в культурной, экономической и торговой сферах, заявил министр иностранных дел Вячеслав Черикба на пресс-конференции по итогам визита в Южную Осетию. Было подписано 2 новых соглашения. МИД занимается подготовкой дальнейшей договорно-правовой базы в других областях, сказал он. Напомним, 18 августа Южная Осетия и Абхазия подписали соглашение о взаимных безвизовых поездках. В ходе визита делегации МИД Абхазии в Южную Осетию состоялось официальное открытие офиса посольства Абхазии в Южной Осетии. Абхазские и грузинские энергетики обсудили вопросы технического взаимодействия на Ингурской ГЭС. В связи с сильной засухой в Западной Грузии уровень воды на арочной полотне ГЭС опустился на 17 метров. Последний раз такое падение уровня наблюдалось несколько десятков лет назад. Также возросла нагрузка на электросети по обе стороны границы. На встрече обсуждались вопросы подготовки станции к осенне-зимнему периоду и обеспечения безаварийного функционирования Ингурской ГЭС, а также и бесперебойного снабжения электроэнергией населения в этот период. Абхазскую сторону на встрече представляли генеральный директор Черноморэнерго Аслан Басария и депутат парламента Абхазии Ахраб Жаня. Грузинскую – заместитель министра энергетики Грузии. Об этом сообщает пресс-служба Черноморэнерго. 25 августа в Очимчире прошла церемония закрытия первого ежегодного международного фестиваля современного искусства и творчества «Гуэнос». В рамках закрытия фестиваля состоялся гала-концерт, посвященный Дню признания независимости Абхазии. 26 августа в Абхазии отметили 7-ю годовщину признания России независимости республики. Учитывая свободное волеизъявление осетинского и абхазского народов, руководствуясь положениями Устава ООН, Декларацией 1970 года о принципах международного права, касающихся дружественных отношений между государствами, Хельсинским заключительным актом СБСЕ 1975 года, другими основополагающими международными документами, я подписал указы о признании Российской Федерации независимости Южной Осетии и независимости Абхазии. С утра руководство и общественность возложили цветы и венки в парке боевой славы, а затем у мемориала первого президента Абхазии Владислава Арзенба и к могиле Сергея Багапш. В 6 вечера на набережной Махаджиров проходили праздничные мероприятия. На открытой площадке состоялись показательные выступления воспитанников спортивных секций. Были организованы творческие и развлекательные площадки для детей. В рамках культурного сезона «Россия-Абхазия-2015» в Абхазской государственной филармонии прошел концерт камерного оркестра джазовой музыки имени Олега Лунстрема. В этот праздничный вечер были зачитаны поздравительные адреса от руководителей братских республик.
С Днем международного признания народа Абхазии поздравил президент Рауль Хаджимба. В поздравлении, в частности, говорится: приняв непростое, но верное решение о признании Абхазии и Южной Осетии, Россия подтвердила свой статус мировой сверхдержавы. Признание обеспечило ускоренное развитие республики при поддержке и содействии Российской Федерации. Многое было сделано для налаживания полноформатных абхазо-российских отношений. По сей день активно развивается договорно-правовая база абхазо-российского сотрудничества, ширятся экономические и гуманитарные связи, углубляется взаимодействие в области обороны и безопасности. Международный конкурс-фестиваль детского и юношеского творчества «Ветер перемен» прошел в Абхазии. Перед жюри выступили десятки юных музыкантов: фортепиано, скрипка, народные музыкальные духовые инструменты и, конечно, вокал. Конкурс получился настолько разнообразным, что жюри пришлось потратить немало времени, чтобы выбрать лучших. Победителям конкурса фестиваля организаторы помогут при поступлении в музыкальные вузы России. 26 августа состоялось закрытие фестиваля и церемония награждения победителей. В среду президент Абхазии Рауль Хаджимба на заседании Совбеза Республики поручил ускорить раскрытие ограбления Гагарского отделения Сбербанка Абхазии. Рауль Хаджимба дал указание правоохранительным органам усилить координацию в целях скорейшего раскрытия преступления, а также провести профилактические мероприятия, направленные на пресечение незаконного ношения огнестрельного оружия. Глава Абхазии также поручил секретарю Совета безопасности Мухаммеду Килбе взять под личный контроль расследование резонансного преступления. 27 августа – День военно-воздушных сил Абхазии. В этот день с Северного Кавказа прилетели первые самолеты и доставили груз военного назначения в Гудауту на полевой аэродром Лыхнашта. ВВС Абхазии участвуют во всех плановых военных учениях, выполняют задачи по охране воздушного пространства республики. На вооружении ВВС имеются боевые вертолеты и самолеты. В четверг в актовом зале гостиницы «Интерсухум» прошло собрание актива Республиканской политической партии «Форум народного единства Абхазии». В собрании принял участие президент Рауль Хаджимба. В своем выступлении он указал на проблему в стране и то, как власть намерена их решать. За счет налоговой дисциплины и экономии ресурсов удалось поднять поступления в бюджет, подчеркнул президент. Перед финансово-экономическим блоком поставлены задачи по увеличению бюджета до 5,5 миллиардов рублей. Для этого придется применять непопулярные меры. Президент выразил свое отношение к продаже недвижимости, жилья иностранцам и добыче нефти в Абхазии. Эти вопросы будут решаться исключительно в интересах народа Абхазии, заверил глава государства. Рауль Хаджимба недоволен работой правоохранительных органов. Государство будет находить возможности для повышения качества их работы. Президент также сказал, что на границе по реке Ингур будет сокращено количество переходов, а также произведено усиление границы инженерными сооружениями. 28 августа православные верующие Абхазии отметили День Успения Пресвятой Богородицы в Нанхуа. Во всех действующих православных храмах Абхазии отслужили праздничные богослужения. По традиции в этот день абхазы-христиане накрывают дома поминальную трапезу. Абхазы с особым трепетом почитают Божью Матерь. В стране построено много храмов в честь Девы Марии. Один из самых известных – храм Лудзаа, недалеко от Пицунды. Праздник Успения Божией Матери в Абхазии объявлен нерабочим днем. Это были основные новости недели, а сейчас вернемся к основной теме нашей программы деятельности Республиканского унитарного предприятия «Черноморэнерго». На наши вопросы ответит руководитель пресс-службы предприятия Алхаз Гагулия. Здравствуйте, Алхаз Валерьевич. Здравствуйте. Вначале коротко расскажите нам о том, как вы намерены выстраивать информационную политику Черноморэнерго, как вы намерены отчитываться перед населением о проделанной работе, ведь долгое время считалось, что Черноморэнерго достаточно закрытая структура. Спасибо за вопрос. Для такой крупной компании, как Черноморэнерго, находиться в информационном вакууме недопустимо, потому что все-таки Черноморэнерго является одним из флагманов абхазской экономики. В принципе, вся экономика Абхазии держится на электричестве. У нас нет других энергоресурсов. Да? И, соответственно, вот это пустое информационное пространство, которое сложилось вокруг рук Черноморэнерго, естественно, должно быть заполнено. Вакуум вокруг Черноморэнерго породил много мифов. Вот навскидку могу, например, назвать, что вот миф первый, да, Черноморэнерго очень богатая организация. Это не так. Почему? Потому что все доходы Черноморэнерго, вот на что она живет, на что она развивается, пытается развиваться, это платежи населения и оплата за техусловия. Но учитывая, что наши тарифы самые низкие в мире тарифы,
При этом собираемость за все эти годы не превышала 50%. Давайте о тарифной политике мы поговорим чуть ниже. Сконцентрируемся пока на информационной вашей политике. Намерены ли вы открывать сайт? У нас есть сайт, который готовится, новый сайт, который находится на стадии уже не разработки, а наполнения. В ближайшее время он выйдет. На этом сайте вы всегда можете получить более чем исчерпывающую информацию о деятельности Черноморэнерго. И многие вопросы, многие проблемы будут подниматься там онлайн. То есть будет некая интерактивность. Давайте теперь поговорим о проблемах, которые есть в энергетике. Потребление электроэнергии в Абхазии за последние годы достигло критической точки уровня довоенного периода, когда работала вся промышленность. Энергосистема с такой слабой технической базой не способна обеспечивать развивающуюся экономику Абхазии и обеспечивать население качественной и бесперебойной электроэнергией. Как ваше руководство намерено менять ситуацию? Наше руководство начало с того, что начал проводить масштабную инвентаризацию всего хозяйства Черноморэнерго. Потому что невозможно реструктурировать или развивать то, что надо понимать, чем ты владеешь, до последнего гвоздя. И вот эта инвентаризация, вот этот вот мониторинг выявил очень серьезные проблемы. 90% наших электросетей находятся в изношенном состоянии. По сути, некоторые агрегаты, им выше 50 лет. И вложения в эту энергосистему, в развитие ее, должны быть колоссальными. Ну, есть подсчеты какие-то, сколько нужно вложений? Ну, проводился мониторинг. Объем вложений в нашу сеть должен составлять не менее 70 миллиардов рублей. Это колоссальная цифра. В этой связи интересно, сколько средств поступает в казну Черноморэнерго от населения за потребленную электроэнергию? Ну, в абсолютных цифрах в разные годы это разная цифра, но с учетом динамики, да, корректнее говорить о собираемости. Вот собираемость у нас за эти годы не превышала, я уже повторюсь, да, 50%, но вот на период за этот год она увеличилась на 12% в сравнении с прошлым годом даже. Вот. Ну, что для этого делается? Во-первых, вводится автоматизированная система учета. Это очень удобно. Это очень удобно и для населения, и для самого Черноморэнерго. Во-первых, точный подсчет отпущенной электроэнергии и, соответственно, уменьшение коррупционных схем. Также, чтобы улучшить собираемость, руководство компании решило централизовать сбыт электроэнергии по всей Абхазии. Это тоже существенно снижает риск коррупции в этой схеме. Кто несет ответственность за низкую собираемость платежей от населения? В Черноморэнерго вот с оплатой электричества у нас сложилась уникальная ситуация. Да? Вот я ни разу не слышал, чтобы если бы у вас на телефоне кончились деньги, люди собирались и шли, устраивали митинги вокруг там, нашего мобильного оператора. Да? Или там по качеству электроэнергии. Да? Я не слышал, чтобы подавали в суд на плохое качество дорог, когда летит подвеска у машин. Вот, соответственно, это проблемы, которые нужно поднимать в комплексе. Мы не можем обеспечить качественную электроэнергию, если мы не будем вкладывать средства. А средства – это население. Нужно понимать, что когда ты несешь деньги за электроэнергию, ты платишь не в Черноморы, ты себе самому платишь. Ты платишь за качественный свет. А вот для того, чтобы понимать, как эти деньги тратятся, куда они уходят, как развивается наша энергосеть в целом, вот для этого был взять курс на открытость. В идеале мы хотим прийти к этому, чтобы каждый человек видел, там, скажем, на сайте, как это у многих крупных компаний, да, нашу финансовую отчетность. Сколько мы денег заработали, сколько куда ушло, сколько в виде налогов заплатил. Это будет правильно. Вы говорили о том, что проводится инвентаризация, да, это то же самое, что и мониторинг. Да. Что в ближайшее время, какие реформы планирует провести ваше руководство в ближайшее время? Они уже проводятся, я уже повторюсь опять про систему, централизованную систему энергосбыта. Мало того, значит, опять об инновациях, да, мы ввели оплату через терминалы. Я надеюсь, что вот эти вот новые технологии принесут удобство нашим гражданам.
Они привыкнут к этому, как мы привыкли оплачивать там счет за телефон, точно так же мы будем оплачивать счет за свет. Это очень удобно. Намерены ли вы готовить информационные ролики и прокручивать их на телевидении о том, что нужно бережно относиться к электроэнергии, бережно использовать электроэнергию? В советское время была достаточно широкая практика использовать подобную агитационную продукцию. Да, это в виде роликов, в виде каких-то там, не знаю, транспарантов, стикеров. Естественно, у нас есть это в планах, и уже работа ведется, и в самое ближайшее время вы увидите это по телевизору. Энергетики жалуются на то, что в Абхазии очень дешевая электроэнергия, что не позволяет развиваться отрасли. Есть ли такие подсчеты, какой экономически обоснованный тариф на электроэнергию должен быть? Есть такие подсчеты, но нельзя упускать из виду социальный момент. Мы остановились на этих тарифах, потому что в стране все-таки экономически неблагоприятная ситуация. И мы часто сталкиваемся с ситуацией, когда люди действительно хотят, но не могут платить за электричество. И, соответственно, есть некая социальная ответственность в этой ситуации Черноморэнерго. К примеру, мы как-то в плане такого вот эксперимента просто примерили структуру, скажем, да, там, одной из развитых стран и применили ее к Абхазии, да. Вот если энергетика будет, скажем, либерализована, то мы моментально пришли к тарифу в 4-5 рублей. Вы представляете, что будет? Ну, если сельский житель, я помню, даже кто-то призывал из энергетиков, там, где зимой там нету света, топите дровами, да, ну, это не вариант, естественно, да. А очень много неимущих людей, которые живут в городах зимой, чем им отапливаться? В зимний период они могут накрутить так эти счетчики. Да, дело даже не в счетчиках, система не выдерживает уже. Вот я могу взять пример, скажем, Гагринский район. Да, вот ситуация в Гагрском районе этим летом, можно сказать, критическая. Очень часто выключают электроэнергию, что вызывает там веерное отключение, насколько я знаю. Это вызывает недовольство населения, естественно, гостей района. Естественно, это вызывает недовольство. Что происходит и как вы собираетесь менять ситуацию? Гагринская электросеть практически ничем не отличается от состояния электросетей других районов Абхазии. Она находится в таком же бедственном положении. Просто мы видим, что сегодня в Гагринском районе бурно развивается туризм. Это не может не радовать. Но есть обратная сторона. Есть обратная сторона, когда выдается этих условий, скажем, ну, условно говоря, да, там на 5 киловатт. Приходит контролер и смотрит, там даже не 20 подключено, а 50. Недавно, недели 2 назад, была авария на ТП-20 там, по улице Абазга. Да. Изначально там стоял трансформатор 250 киловатт. Это было рассчитано на это население. Его не хватило. И поэтапно менялись трансформаторы. В итоге мы имеем 2 по 1000 и дополнительную КТП еще на 630. То есть больше, чем в 10 раз выросло потребление. Бывает, когда приходишь, значит, наши контролеры приходят, там стоит частный дом. Обычный частный дом по документам, оплачивает энергию как для частников. И когда заходишь во двор, там стоит гостиница. Там мини-гостиница, а это новые расходы электроэнергии, это кондиционеры, это ресанты, кстати, ресанты. Самая обычная ресанта, она увеличивает почти в 2 раза нагрузку на электросеть. И такая вот практика в Гаграх повсеместно. В Черноморэнерго волшебники не работают. Из ничего нельзя ничего сделать. И мы имеем то, что мы имеем на данный момент, и с этим приходится работать. А вы представьте себе, что, скажем, точно так же будет, дай бог, туризм развиваться в остальных районах Абхазии. И сложится точно такая ситуация, и мы будем просто жить в постоянном аварийном режиме. А это будет происходить? Какой выход? Жесткий контроль. Нужно проверить всех абонентов на предмет несанкционирования подключения, превышения технических норм. И начать надо с этого. Из запланированных средств на развитие энергетики в Абхазии значительная часть уйдет в Гагринский район. Потому что, чтобы ни зимой, ни следующим летом подобная ситуация не повторилась. Продолжаются ли работы по замене электрораспределительных приборов в многоквартирных домах? И насколько эффективно оказалась вот эта мера по замене электросчетчиков? Увеличилась ли собираемость платежей от населения? Да, естественно. Это, опять же, из области инноваций. Это автоматизированные системы контроля.
Они удобны в чем? Что дистанционно можно видеть, в принципе, в онлайн, да, сколько человек тратит электроэнергии, сколько потребляет и количество оплаты. Вот. Вкупе, скажем, с теми же терминалами, скажем, это очень упрощает работу Черноморэнерго. Работа, естественно, продолжается и будет продолжена, потому что, опять же говорю, что автоматизированная система учета потребления электроэнергии очень серьезно уменьшает риск этих коррупционных схем. Недавно была встреча руководства Черноморэнерго с энергетиками Грузии на Ингургэс. Немножко вы можете рассказать о результатах переговоров? Ну, значит, опять же, это техническая сторона дела. В Западной Грузии стоит серьезная засуха, и уровень воды на Ингургэс, на плотине на самой, упал на 17 метров. Такого не было несколько десятилетий. И, соответственно, нагрузка растет и там, и возникают какие-то технические проблемы, которые нужно решать быстро и оперативно, чтобы, скажем, наше население не пострадало от этого. Естественно, вот была встреча вот именно по этому поводу, по техническому взаимодействию. Готовит ли госкомпания Черноморэнерго специалистов для работы на Ингурской гидроэлектростанции, для того, чтобы в будущем самой ее обслуживать и не привлекать грузинских специалистов для этого? В Черноморэнерго принята программа повышения квалификации, обучения собственных кадров. Не только это касается Ингургэса, это касается всей территории Абхазии, потому что все-таки возраст наших опытных сотрудников, к сожалению, уже достаточно серьезный. И нужна замена. Для обучения и повышения квалификации наших специалистов, молодых людей, а также действующих сотрудников привлекаются как наши специалисты, здесь в Абхазии есть, и, естественно, из России. Это преподаватели вузов и профильных каких-то вот организаций. Алхаз Валерьевич, спасибо, что пришли к нам в студию, ответили на наши вопросы. Это вам спасибо, что вы нам предоставили возможность рассказать населению о состоянии нашей вообще энергосистемы страны. И надеемся я как руководитель пресс-службы, надеюсь на наше сотрудничество в дальнейшем. Спасибо большое. Уважаемые телезрители, я напоминаю, в студии был руководитель пресс-службы Черноморэнерго Алхаз Гагуля. Мы продолжаем выпуск. Рауль Хаджимба принял завершившего службу в Абхазии начальника Галского отдела пограничного управления ФСБ России в Абхазии Сергея Тихонова. Президент поблагодарил полковника Сергея Тихонова за службу и отметил, что руководство Абхазии придает большое значение роли российских пограничников в обеспечении мирной и безопасной жизни республики. Вы были одним из тех людей, которые на высоком уровне несли свою службу, сказал глава государства. Рауль Хаджимба вручил Сергею Тихонову благодарственный адрес и наградил памятными подарками. 28 августа в Брянске открылся 4-й Славянский экономический форум. В его работе принял участие премьер-министр Абхазии Артур Миквабия. Участники форума обсудили вопросы в сфере экономики и производства, а также обменялись накопленным опытом. По итогам форума был подписан протокол об экономическом сотрудничестве между правительством Абхазии и правительством Брянской области. В частности, речь идет об установлении прямых контактов между предприятиями в сфере промышленности, сельского хозяйства, торговли, учреждениями здравоохранения, культуры, спорта и туризма Абхазии и Брянской области. В рамках культурной программы делегация Абхазии посетила мемориальные комплексы Хацунь и Партизанская поляна. Об этом сообщает пресс-служба Кабинета министров. Спортивные новости. Впервые после 33-летнего перерыва на Сухумском стадионе «Динамо» 27 и 28 августа прошли матчи чемпионата Абхазии по футболу. Все подробности в следующем сюжете. Впервые после 33-летнего перерыва на Сухумском стадионе «Динамо» проведен матч чемпионата Абхазии по футболу. Символично и то, что именно Сухумская «Динамо» сыграла первую игру на новом стадионе. Команды в 15-м туре принимала Гулрычский «Спартак». «Динамовцы» со всей ответственностью подошли к этой игре и победили с минимальным счетом. Автором первого гола в новой истории стадиона стал Владислав Ахмедоглы. По результатам игры «Динамо» поднялся на 8-е место в турнирной таблице чемпионата республики. Принципиальная игра. Мы выиграли, нам повезло, мы первыми забили и не пропустили. Поэтому я очень рад. Спасибо всем. Было немало болельщиков. Стадион официально не открыт.
Но, еще раз повторяюсь, президент нам дал добро, сказал, что к вам это отношение не имеет, вы футболисты, играйте. Радостный гол болельщиков новый стадион «Динамо» все-таки дождался. Встреча лидеров чемпионата Абхазии по футболу прошла на спортивной площадке, которой уже более 100 лет. Игра поистине была зрелищной, захватывающей и не лишенной чудес. На трибунах болельщики из разных районов республики. Многие из них сегодня болели за красивый футбол. Я оцениваю игру на таких хороших полях. Это прежде всего качество футбола и плюс другой темп игры. Зрители, посмотрите, насколько больше стало приходить. Мы все президенты клубов были на встречу президента, и мы поговорили, и он дал согласие, чтобы мы все свои игры, которые мы считаем нужными, проводить здесь. Сегодняшняя игра – это дерби, очень хорошая игра. За кого болеет президент Федерации? Президент Федерации болеет за абхазский футбол, чтобы он был очень хороший, достойный. Экзаменаторами лидера чемпионата Абхазии команды «Афон» на новом столичном стадионе выступила сухумская команда «Нарт», 8-кратный чемпион Абхазии. Матч был полон драматизма. Уже на второй минуте «Нарт» выходит вперед после гола Ливана Логуан. И только в конце матча многочисленные зрители увидели второй гол в исполнении Никиты Филатова. «Нарт» повел 2-0. Но недолго радовались фанаты клуба. Судья добавил 4 минуты. Болельщики уже пошли к выходу, не веря, что лидерам чемпионата удастся спасти игру. Но чудо произошло. В течение 3 минут игрокам Афона удалось сравнять результат. Оба мяча на счету Армена Капикяна. Таким образом, за 3 тура до конца чемпионата Афон продолжает лидировать с отрывом от «Нарта» на 4 очка и от «Рицы» на 5 очков. Нисфа Аршба, Роберт Ломио, Абхазское телевидение. На сегодня это все. Спасибо, что были с нами. Увидимся на следующей неделе в это же самое время. До свидания.